Добрый день, друзья! Меня зовут Евгения Романенко, компания Dream Sailing, в прошлом Dream Yacht Charter Russia. И в этом подкасте мы говорим с людьми, влюбленными в море, и надеюсь, что также вдохновим вас на яхтенные путешествия. Сегодня у меня в гостях удивительные гости. Это семейная пара, которую я, наверное, скажу, что связал яхтинг, потому что ваша свадебная церемония так была связана с яхтами, но мы об этом поговорим подробнее. У нас в гостях Роман Исайкин, предприниматель, девелопер и президент Ассоциации развития яхтенного туризма и марин в Российской Федерации. Правильно? Все правильно. И Здравствуйте. его супруга Анна. Анна, насколько я знаю, в фармацевтической отрасли работает. Все верно. Я попрошу вас немножко рассказать о себе, представиться, и чтобы наши гости также познакомились с вами. Еще раз день добрый. Меня зовут Роман. Основной вид деятельности – это девелопмент в сфере промышленности. Мы строим индустриальные парки. Из реализованных проектов от Московской области. И сейчас зашли уже в другие регионы России. Из хобби, которое переросло тоже чуть-чуть дальше, это яхтинг. То есть началось с того, что просто понравилось море, понравился парус. А в дальшем, так как я занимаюсь девелопментом и люблю море, то надо это как-то связать. И родилась идея, это строительство яхтенных марин. Потихоньку образовался круг единомышленников, что привело к созданию ассоциации. На сегодняшний день у нас в планах это строительство яхтенных марин по Волге и соединение двух морей. Это Питер, Балтийское, и Каспий. И в ближайшей перспективе, эта перспектива не близкая, но 5 лет, в принципе, тоже немного, построить яхтенные марины, возобновить уже какие-то старые пирсы, и чтобы это был целый маршрут, чтобы люди могли путешествовать. Роман, на самом деле, то, чем вы занимаетесь, мне кажется, что это, в принципе, уникально и очень значимо для России, потому что сколько работаю уже в яхтенной сфере, я понимаю, что все люди говорят чаще всего о том, что в России яхтинга нет. И в первую очередь сложность связана именно с отсутствием инфраструктуры. Естественно, есть вопросы еще к правам, да, потому что те лицензии, которые у нас выдаются в России во внутренних водах, они не действуют за рубежом, но все-таки ключевой вопрос – это действительно создание какой-то хорошей инфраструктуры для яхтенного туризма внутри нашей страны. И у меня здесь, наверное, сразу такой вопрос, есть ли здесь что посмотреть? То есть решит ли наличие марин вопрос того, что будет действительно развиваться яхтенный туризм? Конечно, есть что посмотреть. У нас яхтенный туризм не ограничивается только водой. То есть это же, мы сейчас программу пишем, это посещение и рядом достопримечательности регионов, которые не заходят. То есть, к примеру, компания студентов из Московского университета берет лодку и едет в Казань. Она в Казани швартует лодку, смотрит достопримечательности. Потом из Казани какая-то другая компания, Сигарного союза садится, едет до Волгограда. Швартует лодку и смотрит достопримечательности Волгограда, Мамаев курган и так далее, и так далее. То есть лодка, помимо того, что смотреть с моря, красивые виды, горы и так далее, это еще и способ передвижения в новые регионы, для изучения новых достопримечательностей. То есть поэтому мы сейчас строим программу не только, что вы только море увидите, но и у вас способ добраться, посмотреть таким образом достопримечательности, какие-то интересные места. И плюс еще и мы не забываем про Черное море. Там мы тоже сейчас активно, уже достаточно долго активно бьем в одну точку, но надеюсь. Мы говорим про Сочи, про Геленджик, то есть акватории, да? Но у меня здесь вопрос. Как человек, который занимается организацией морских путешествий за границей, да, и мы часто, допустим, привыкли уже к отдыху в европейских акваториях, и мы понимаем, что за неделю ты можешь на яхте посетить большое количество городов,
очень разных, очень аутентичных, атмосферных, да, и сама по себе даже морская часть города, она всегда является очень привлекательной, да, потому что там большое количество ресторанов, там такая живая атмосфера, в которую хочется окунуться. Если мы говорим о яхтинге в России, то поделитесь здесь своим видением, как это будет развиваться, потому что в том числе все-таки европейские города, они часто начинали свое строительство от марины, да, потому что город открывался, в принципе, мореплавателями, да, начинали строительство каких-то торговых путей, и уже дальше начинала выстраиваться инфраструктура целого города. В нашем случае, получается, будет немножко наоборот. Или же нет? Построить марину – это дорогостоящее удовольствие. Это И точно. если ты просто ее строишь и рассчитываешь, что ты будешь сдавать швартовочные места, то ты никогда ее не окупишь. Мгм. Почему я начал диалог, что это development? Мгм. То есть мы сразу закладываем, что это будет строительство там, либо коттеджного поселка, либо малоэтажного жилья, Мгм. гостиницы, вот эта вся инфраструктура, рестораны и так далее, и Мгм. так далее. Это все дает возможность окупить вложенные деньги. И Мгм. плюс, ну, соответственно, заработать. То Мгм. есть, если строится какой-то коттеджный поселок, то у него по конкурентному преимуществу будет плюс 30% к цене, потому что он возле яхтенной марины. Это всегда Вот, в да. недвижимости все, что близко к морю, сразу же вырастает в цене. Поэтому мы тут отходим из того, что надо делать с нуля. Все, да, Мгм. если мы возьмем, к примеру, ту же самую Турцию, там есть маленькие там марины, где там сидит один ресторан, он же и содержит эту марину, но она изначально там была, то есть там гораздо другая ситуация. А у Мгм. нас ситуация, когда ничего нет, и надо строить. Но Мгм. нужно строить, нужно деньги окупать, нужно, ну, так скажем, еще на этом зарабатывать, то здесь вот напрашивается сам по себе это development. Ну и, соответственно, вопрос второй по поводу ресторанов, ну, конечно, это та же точка притяжения рестораны и отели, чтобы люди там отдыхали. Помимо того, что те, кто идут водой, заходят, но те, кто и Мгм. приходит с берега. То есть у нас не все, например, любят путешествовать по воде, но все любят сидеть у воды. Взять Да. кофе, чай там, или что-нибудь еще. Мгм. Наши климатические условия подходят для того, чтобы создать для этого комфортную среду, чтобы были такие прибрежные, наверное, экосистемы даже можно сказать, да, потому что здесь должен быть действительно не только вопрос причала марины, да, это действительно комплексы, это действительно рестораны, магазины и выстраивание большого, большой инфраструктуры, скажем так. Ну да, лето короткое, ну, в среднем, да, то есть Мгм. м, долго не походишь, только летние периоды, но из-за того, что ты выстраиваешь инфраструктуру, надо, чтобы вот этот весь комплекс работал круглый год. То Мгм. есть если мы там сейчас прорабатываем, у нас там и конные походы, и тропы здоровья, то есть, например, большая территория, 50 гектар, там а, домики в виде шале, Мгм. а между ними тропа здоровья, лес, Мгм. там какие-то, ну, там конный поход, помимо этого там еще тематические какие-то мероприятия, то Мгм. есть так, чтобы это было ядро, и оно круглогодично привлекало к себе внимание. Мгм. Вот. Ну, на самом деле, я очень воодушевляюсь, когда вы рассказываете об этом, потому что мне кажется, что сейчас должна быть такая большая поддержка идти в развитие российского туризма и заинтересованность в этом, потому что если раньше был такой большой фокус путешественников на зарубежные направления, то сейчас все складывается на то, чтобы мы открывали для себя новые регионы. Как в этом плане поддержка ассоциации? Как работает ассоциация с таким видением, с такими задачами? То есть это объединение людей, которые инвестируют, или они объединены идеей, или они становятся там частными строителями в этих вопросах. Ассоциация – это объединение единомышленников. То Мгм. есть, это не коммерческая организация, Мгм. здесь там никто взносы не платит, никто, э, так сказать, ну, проще. Вот те, кто хоть как-то помогает в развитии яхтинга в стране, то есть это и строительство, это и там чартер лодок, это и инженеры. Мы все объединяемся вот в единое, чтобы каждый был чем-то полезен. Мгм. Ну, к примеру, у нас две рабочие группы сейчас идут, куда ассоциация входит. Рабочая группа при Госдуме и рабочая группа при Минстрое. И там решается вопрос
ГОСТов. Например, высота понтона, например, да, то есть тут уже нужен инженер, который, он в своей среде где-то трудится и говорит, нерабочая у нас ситуация. У нас вот эти все СНИПы, ГОСТы, они там с советских времен, сейчас такого нету. Сейчас лодки другие, все другое. Надо менять. То есть, как бы его практика, вот мы там запросили, когда у нас крайний раз было в Минстрое, то есть вот такая толстая тетрадь исписанная, что нужно поменять, каким образом. Вот это все нужно сейчас, да, нужны его знания, его информация. Если с девелопмента точки зрения подойти, нужна стратегия, нужна там концепция, и так далее. Поэтому тут очень много тонких моментов, которые там, если мы все вместе, так скажем, объединимся, то вместе будет проще и быстрее. Так. Поэтому и ваша организация тоже пусть присоединяется к нам в ассоциацию. Опыт, считай, громадный. Мы заинтересованы и тоже будем с радостью поддерживать. Правильно я понимаю, что может присоединиться любой желающий, увлеченный яхтингом как образом жизни или как видом отдыха, прийти, сказать, я хочу участвовать, и будет искаться для него какая-то точка сопричастности, скажем так. Он может подать заявку, а у нас коллегиально мы рассмотрим, пообщаемся с ним, чем он может быть полезен, и дальше примем решение. То есть это по заявке, одобрение, соответственно, от уже собравшегося сообщества, и дальше идет тогда работа, это какие-то регулярные собрания, это встречи. В каком формате работает ассоциация? Собрание в Zoom. У нас член ассоциации, кто-то живет в Крыму, кто-то живет в Сочи, кто-то в Москве, кто-то в Новосибирске, кто-то в Казани. То есть разбросаны все члены ассоциации. И, наверное, тогда у меня вопрос про задачи, которые вы сейчас перед собой ставите вот в этой ассоциации, когда вы объединяетесь. Основные задачи это у нас именно сейчас, если по акватории, то это Черное море, это Сочи, это Волга. Там много разных точек. И сейчас там, если у нас в ближайшее время планируется Zoom совместный, то обсуждение, кто, например, кто с каким органом власти более лучше уже общался, либо какую-то работу проделал ранее, потому что там нужно, например, там Самарский регион, Волгоградский, там Казань и так далее. Так. Всех объединять. Сколько сегодня участников уже в ассоциации? Около 20. Около 20. Да, самый основа основ, да, людей, которые занимаются строительством яхтинга и индустрии вообще в стране. Очень здорово. Мы Спасибо. тоже будем рады поддерживать. Но я, наверное, тогда перейду к вопросам именно о яхтинге международном, о том, как вы вообще открыли для себя этот вид отдыха и спорта. Я, наверное, начну тогда с Анны. Анна, расскажи, пожалуйста, свою историю, как вы пришли в яхтинг, с чего все началось? Я в яхтинг пришла абсолютно случайно, и благодаря Роману. Буквально на первой же, наверное, неделе после нашей встречи Роман мне предложил: слушай, поедем с тобой на Сейшелы? Я, конечно, первая неделя только прошла, говорю, нет, конечно, какие Сейшелы, куда-то еще ехать, мы друг друга не знаем. Потом, при этом нужно учесть, что Сейшелы всегда были, какой-то запредельной моей мечтой, куда я хотела бы попасть. Сложно было отказываться. Сложно было отказываться, да, и эти принципы, и здесь роль Dream Yacht Charter была просто колоссальной, потому что как раз первое мероприятие, на которое мы пришли совместно уже с Ромой, это была ваша встреча в 23-м году. Точно. Да, и там впервые я познакомилась с ребятами, которые уже были далеко в яхтинге, и очень много регат прошли. Они меня очень быстро ввели в курс дела, что лучше делать, чего лучше не делать. И буквально через месяц мы пошли в первую регату. Мы отправились на Сейшелы, и это было просто незабываемое путешествие.
И можно много обсуждать, что было в этом путешествии. Очень много таких интересных моментов были, которые, адекватного человека, который боится за свою жизнь, у которого непритупленный инстинкт самосохранения, сказал бы, я больше на регат никогда ни ногой вообще. Но эта романтика яхтинга, она меня полностью захватила. Я очень благодарна, в том числе и вам, Евгения. Я очень рада, на самом деле. Спасибо, что вы поделились этой историей, потому что, когда мы проводим встречи яхтсменов, я думаю, что это также близко и ассоциации. Иногда кажется, что эти встречи вроде как мы все объединились, мы все поговорили о том, о чем мы любим, но оказывается, это имеет значение и для людей, которые только открывают для себя яхтинг, да, и для того, чтобы 100%. Решиться, попробовать, нужно увидеть опыт разных людей, с чем они пошли, ради чего и что они в этом для себя искали. И спасибо большое, это очень приятно слышать, что такие встречи вдохновляют. Да. Роман, Да. Тогда к вашей истории. Так, вспоминаю. 2019 год, я летел на самолете, из Воронежа в Москву возвращался. И в журнале попалось там «Стань капитаном» и так далее. А я ехал, делать было нечего, листал, думал, прикольно. Офис рядом, где я живу. Думаю, я что-то задумался. А когда в самолете летишь, делать нечего, думать, можно о разном. И думаю, а я же вроде всегда хотел. Я, кстати, даже детский рисунок нашел, что мне там 5 лет, я рисую лодку с парусами такую. Потом мама нашла, и такой, ух ты. То есть всегда хотел. И прилетел на утро, пошел, записался. У них, оказывается, начиналось со следующего дня сразу обучение теории. Я тут же сразу теорию. Там есть экстерном, можно быстро было бы сдать. И сразу записался, сразу же полетел сдавать практику. То есть в 2019 году у меня в августе уже были права, и в октябре моя была первая там самостоятельная регата на Майорке, да. Вот с этого началось, и, в принципе, сколько уже, больше 5 лет, да. И в год стараемся 2 раза точно в год выходить. Как интересно, смотрите, у вас очень разные пути того, как вы пришли в яхтинг, да? Есть действительно люди, которые начинают сразу же с получения лицензии и становления капитаном, и уже за собой ведут других. И есть те, кто открывает для себя этот опыт, отправившись в путешествие, да, в выстроенный маршрут, готовая программа, и это очень разный опыт. Но здорово, что он потом увлекает людей и оставляет с собой. Роман, вы сказали такую фразу: «Я вроде всю жизнь об этом мечтал». Я вроде всю жизнь этого хотел. Вот когда это зародилось? Потому что многие говорят, что это история из детских книжек или каких-то рассказов. Вот откуда оно пошло? Не знаю, может быть, и из каких-то книжек. Нет, вот сейчас книжки про там как 15-летний капитан, что-то такое. Это такие нравятся. Мне их всегда, я вот недавно перечитывал, интересно. Вот в детстве, помню, мультик «Капитан Врунгель» тот же самый, да, вот интересно смотреть было. Но не было такого осознанного, что я всю жизнь хотел, надо лодку. Такого не было. А вот как-то оно подсознательно, такое, а вот же вроде хотелось, вроде какое-то представление было, что я там парус, там море. Вот какой-то какая-то зарисовочка вот такая какая-то была, вот такая в голове сидела, и вот она так более явно проявилась, откуда, надо идти попробовать. Внутренний зов. Вот. Да. Не разочаровал яхтинг после опыта обучения сразу же? Насколько это было сложно? Насколько потом захотелось быстрее выйти в свой первый чартер? Так вот, у всех разные подходы. Мой подход такой: надо сразу закрепить. Потому что я когда только закончил, у них регата образовалась, я где учился. Они говорят, как ты, возьми капитана рядом с собой опытного, ты там, так скажем, подруливать будешь, тебе будут подсказывать. Я говорю, мне никто не нужен. Набрал друзей, позвонил, говорю, все, я иду в октябре, там лодка, все пошли, все таки да, пошли, вот мы на лодке, это все первый раз, никто ни разу не был, кто-то из них даже первый раз вообще загранник сделал, и вот мы выходим, конечно, первый раз выходили там, черканули одного, был такой, да, все понравилось, да, то есть это как котенка так в море выбросили, вот, самостоятельно, да, и все, и классно уже, все уже. Там на 2-3 день ты уже к лодке привык, уже 7 дней прошло, уезжать уже не хочется, ты уже вроде бы все это с руки все. Ань, это характер, да? 100%. Мужа такой, что сразу же нужно взять, закрепить, всех собрать, всех за собой повести.
мы часто говорим с капитанами, и, безусловно, те люди, которые берут на себя ответственность за лодку, за команду, это лидеры, которые готовы выходить в море даже с неопределенностью и с ней работать. И вот мне интересно ваше мнение, как вы считаете, что еще отличает яхтсменов? Что это за черты характера тех людей, которые выбирают для себя этот отдых? Я, Аня, и вас спрошу, женский взгляд, да, потому что у девушек, наверное, свои какие-то черты. Роман, и вас тоже. Вот. Самым начнем, да? Аня? Я считаю, что любой капитан прежде всего должен обладать чувством ответственности. 100%. То, что необходимо, крайне необходимо для того, чтобы выйти. Во-первых, нужно быть ответственным не только за себя, не только за лодку, да, чтобы не сесть на мель или еще что-то, да, соседние лодки, пока ты швартуешься, не задеть. Но прежде всего это ответственность за всю команду, за которую ты берешь полную ответственность на момент того, как ты выходишь из марины. Потому что ситуации действительно бывают абсолютно разные. И ты не знаешь, даже если ты выходишь в солнечный день безветренный, что будет через полчаса. Я могу сказать после, сколько я, 5 уже регат, наверное, прошла, я могу сказать, что вот Рома обладает абсолютно высоким чувством ответственности за команду. Мне нравится, как мы когда ходим, многие капитаны этим пренебрегают, но очень важна дисциплина команды. Вот когда в первый день ты всех собираешь на тренинг, такой краткий брифинг, сразу Ром раздает задачи, каждый ответственен за свою область, чтобы люди чувствовали свою сопричастность. То есть один за воду, другой за электричество, другой за баки. И вот так у каждого рождается такая ответственность, и все абсолютно чувствуют себя частью такой важной команды, которая работает как слаженный механизм. Я думаю, что самое важное, и это, естественно, это дело рук капитана. Только вот благодаря его ответственности, которую он принимает за всех членов команды, получается вот такая прекрасная регата. Это точно, это действительно важно распределить роли и сплотить команду, которая всю неделю будет идти бок о бок, не только идти, проживать в таком пространстве едином. Да, потому что у всех очень разные характеры еще. Это точно. Это же важно. Бывает такое, что ты впервые встречаешься с человеком на лодке. Как бы вот здесь тоже большое искусство. Как ты этих людей сплотишь? Смогут ли они всю неделю прожить дружно, мирно, или это не получится? Были разные случаи. Были разные случаи. Мы поговорим о них. Роман, какие качества отличают яхтсменов? Ну, я могу только про свои сказать, то, что чем мне нравится, да, что это. Ну, мне нравится собирать людей. То есть начнем с самого начала. Так, мы планируем там регату, да, или планируем там путешествие на лодке. Так, кого позвать? То есть ты зовешь. Ну, у нас плюс-минус всегда уже сбитая команда, уже сколько ходили, много, и, но все равно плюс-минус кто-то не может по времени, кто-то уже запланировал отдых в другом месте, и вот как бы сбор команды. Вот мне вот это нравится, собирать людей. Первое. Второе, ответственность. Как бы мне всегда нравится ответственность, и всегда нравится, так скажем, быть главным, вот, и в принятии решений. Вот, и недавно вот только анализировал, мне нравятся сложные ситуации. Вот сложные ситуации, с которыми надо справиться, надо резко принять какое-то решение и предотвратить эту сложную ситуацию. Они мне нравятся, то есть автоматически я их к себе притягиваю. Но в бизнесе мне не хочется, чтобы такие ситуации сложные притягивались, потому что как бы хочется какую-то, ну, понятно, ровно, стабильно не получается, но хочется все равно какую-то более-менее стабильность выстроить. Но мой организм, мой характер просит этого, и я для себя понял, что для меня хождение в море, вот, там, 2 раза в год, да, это тот период, когда я справляюсь вот с этими ситуациями, которые я приезжаю, да, там, знаю, там какие-то там сложности будут, вот там мы там дальше, может быть, еще обсудим. Но на самом деле практически каждую регату, либо
практически каждую регату какие-то моменты сложные происходили, какие-то нестандартные, которые до этого никогда не были, да, и ты там быстро с ними справляешься. И, в принципе, вот этот промежуток, он достаточно, чтобы ты вот ту нужду, которую испытываешь, Прожил этот прожил, да, и уже вернулся в спокойные, спокойный и выстраивал бизнес-условия. у себя, да, чтобы там было более все такое гладко. Это очень интересная метафора, очень интересный пример, потому что действительно в яхтинге много непредсказуемости и форс-мажоров, и я согласна с тем, что мне кажется, что люди, которые в это идут, у них должна быть определенная черта таких кризис-менеджеров, то есть умение справляться со сложностями, и есть люди, которые этого боятся и избегают, в обычной жизни в том числе, да, и где-либо, а есть те люди, которые в этот момент становятся максимально эффективными, то есть у них в этот момент все на высшем уровне работает, они умеют в этой ситуации со всем справляться, принимать решения быстро и лучшим образом решать ситуации. Это точно отличительная черта. Интересно, что действительно, когда ты на яхте, ты можешь экологично прожить это и уже вернуться в жизнь, в бизнес, да, без потребности создания таких кейсов для себя. Да. Классная метафора. Я люблю говорить о яхтинге с точки зрения вдохновляющих каких-то моментов, но я понимаю, что бывают и сложные кейсы, и их много, и, естественно, когда мы говорим о яхтинге, мы не можем говорить о том, что все только лазурно, и замечательно ветер поднимает наши паруса, и мы идем на полных курсах. Бывают форс-мажоры. Давайте поговорим о них. Вот как с людьми, которые это любят, которые умеют с этим классно, экологично справляться. Поделитесь какими-то ситуациями, с которыми вы сталкивались в море. Надо страну вспоминать сразу, форс-мажор. Какая страна форс-мажор? По пунктам, да. Потому что их на самом деле каждую регату что-то происходит. Вот, кстати, на самом деле, вот Сейшел вроде максимально все комфортно, тепло круглые сутки, можно спать на улице прям, да. Но вот почему-то вот Сейшел у нас даже, когда мы первый раз поехали, это был такой сгусток событий, то есть, получается, максимально насыщенно был. Вот. Например? Садились на мель. Да. При том, что умышленно. Умышленно? Даже умышленно, да. Действительно. Это было нечто. Мы, ну вот пример, вот встали на буй, то есть получается сильный ветер, Приливы, отливы. снимаемся, ну а вокруг получается там скала, там мель, вот, рифы, и у нас команда, мы всегда маленькая команда, и у нас парень на моторной лодке поехал там от буя отвязаться, чтобы там узел, и у него на винт моторной лодки, вот тузика, веревка навязалась, и он заглох, и к нам под катамаран. А с буя уже все снялись. И я ему: Дима, давай, заводись, а он отвязывается. И нас, получается, ветром несет, ну, вот на мель туда. Я понимаю, что если сейчас газану, то я по Диме проедусь. Вот, и... Выбор. И выбор такой ему: давай. И мы такие сели, и он только выехал потом. Вот. Вот это да, это непростой Да. кейс. Все, наверное, в этот момент были в таком напряжении. Ну, при том, что закончилось все хорошо, и там же... Ну, на катамаране На это катамаране, всё да, я спокойно. один газ, второй газ, один газ, так, тык-тык. И без ущерба лодки выехал, и мы еще потом Вышли самостоятельно. еще ходили, да. У нас бывают ребята на Кубе, которые, капитаны прям там живут, они иногда прям выходят так на мель, эффектно, образно ставят якорь на песок и высаживают пассажиров уже спокойно на берег. Но это такая специфика уже опытных ребят, которые знают, где точно это можно сделать без вреда для лодки. В вашем случае все сложилось удачно. Да. Аня, какие были еще интересные моменты? Из интересных моментов, если начать с тех же Сейшел, я впервые узнала о том, насколько непредсказуемые волны могут быть именно островные, Индийский океан. Потому что в один из дней, когда уже ничто не предвещало интересных приключений вечерних, мы встали на якорь,
И у нас был забронирован ресторан. Тузик. Мы вечером, в сумерках уже понимаем, что в целом мы успеем доехать еще по-светлому. Вот. И как бы все дружно высадимся с командой, сходим в ресторан, вернемся сытые, довольные. Спойлер, такого не получилось. Получилось абсолютно обратное, потому что Рома остался на катамаране, потому что, все-таки стоим на якоре, и мало ли что может случиться, либо якорь снесет, либо еще что-то. Капитан остается на лодке. Мы выезжаем на Тузике, на землю, начинает смеркаться, мы уже не видим, куда мы плывем, а у нас начинает глохнуть мотор Тузика, и мы не видим, где берег. То есть мы только слышим, волны бьют где-то что-то, и камни. Мы видим по очертаниям. Фонарик Дальше... был у кого-то с собой? Фонарик был, но он не светит, потому что в океане просто темнота наступает по мгновению, и ты не видишь ничего буквально через 2 метра. Очень темно. Нас перевернуло, нас переворачивает на волне. Кому-то мотор прилетает в голову, кому-то еще что-то. И в итоге мы высаживаемся мокрые, уже нам не нужен этот ресторан, и понимаем, что одно дело было высадиться на землю, и совсем другое — выйти обратно к лодке. Вернулись, приехали в ресторан, пришли, уже поели, понимаем, что гром, гроза, ливень начинается, и условия абсолютно не те, чтобы возвращаться. Вариантов никаких не остается, нам нужно плыть. Мы пытаемся завести Тузик не заводится, мотор отказался что-либо делать. Мы все равно завели мотор. Обычно есть весла, да. Мальчишки на веслах вышли в воду, мы проплыли до Тузика. Тузик завели, мы уже грузились в заведенный Тузик. В мокрой воде? Да, соответственно, уже проплывшее значительное расстояние, и добирались в полной кромешной темноте до лодки. Это был мне такой нравится, опыт. что вы рассказываете об этом с такой улыбкой, как Это будто бы вы улыбка получали сейчас. истинное удовольствие от всего этого путешествия. И что, если бы... Повторите. Да. Нет, я не хочу такое повторять, правда, было очень страшно, и первая, наверное, моя эмоция после того, как я вернулась на лодку, у меня были просто слезы от того, что было действительно очень страшно. Океан, акулы, которых мы потом уже видели во второе путешествие. 10-метровую акулу Да, прямо большую. видели китовые акулы. Было страшно, было очень страшно. Но это того стоило, да, и я понимаю, что это... Давайте вот про эту часть, которая называется «Это того стоило», потому что я знаю, что очень многие люди, которые думают о том, чтобы отправиться в свое первое путешествие, вот они слышат эти истории про перевернулся Тузик, или там разорвало паруса, или сели на мель, или еще что-то, чем любят делиться их смены опытные, потому что эти истории, они добавляют какой-то краски, они добавляют какой-то вот жизни в жизнь, да, и для человека, который никогда не был в этих условиях, это может быть пугающим. Вот все же, вот это того стоило. Что стоит за этими словами? Мне кажется, что это такой страх, страх за свою жизнь. Это такая перезагрузка. Если Рома говорит, что у него яхтинг и регаты — это возможность как бы пройти вот эти все стрессовые ситуации. Для меня это, наверное, тоже такие стрессовые ситуации, но наоборот, не те, которые мне нужно не переживать, а те, которые заставляют меня отойти от насущных проблем в жизни. Вот ты живешь, работаешь, накапливаешь проблемы какие-то определенные, думаешь, что как же, вот это вот очень большая проблема, вот это очень большая проблема, и все это нужно решать, и твоя голова постоянно чем-то загружается, информацией, проблемами, какими-то надутыми, раздутыми задачами, которые на самом деле не имеют никакого значения в твоей жизни. Ну, ты понимаешь, это то, что это такая перезагрузка, и ты понимаешь это именно тогда, когда вот твоя жизнь, если не под угрозой, то ты просто боишься чисто за себя физически. И в этот момент ты понимаешь, что все, что было вне регаты, это абсолютно такая глупость.
Мгм. И когда ты переживаешь моменты в регате, во-первых, ты начинаешь больше в себя верить, что Мгм. ты можешь преодолеть трудности, которые вызваны не другими людьми, а природой, природными силами, с которыми в целом Мгм. никак нельзя бороться. Но ты их преодолела, ты чувствуешь себя увереннее. После тех трудностей, которые происходят на регате, Мгм. насущные проблемы в работе кажутся абсолютно маленькими и ничтожными. И решаемыми легко. Да, да. Мне очень близок этот подход, я его разделяю. Роман, как у вас? Я всегда, когда возвращаюсь, у меня инсайт какой-то приходит, то есть к концу регат. Мгм. То есть вот за это время я отключаю телефон, не работаю. То есть я вот эту неделю не работаю, я им говорю, что я неделю выпадаю. Вот. И к концу регаты такая, ну, какая-нибудь хорошая мысль, она же бац, такая чик, появилась. Вот. А появилась, если там какую-нибудь лекцию про головной мозг послушать, то надо полностью отойти от вопроса, ну что же делать, что же делать, что же делать, вот просто его убрать, этот вопрос, в дальнюю полочку, и когда мозг занят совершенно чем-то другим, она бац и появляется. И вот действительно каждую регату, вот тот вопрос, который у меня передо мной стоял, или, например, который не стоял, но получился какой-то важный инсайт, вот он всегда возникает. То есть Мгм. потому что ты перегружаешь, ты реально вот думаешь о других заботах. Да, и оно приходит в самый неожиданный момент. Мгм. Классно. Ну и плюс, когда ты стоишь за штурвалом, вся команда, кто-то загорает, кто-то спит, кто-то еще, и вот ты вот идешь, ты знаешь, что у тебя вот идти сегодня 4-5 часов, и вот ты, штурвал и море, и все, никого. Мгм. И все, и это вот, как сказать, моя медитация. М. То есть ко мне даже кто-то подходит, ты что делаешь? Я говорю, вот сейчас медитация начинается. Там, ну, кто-то из команды, наверное, пойду. Я говорю, да. Вот, и вот, ну, для меня вот это действительно это период вот этой 7-дневной медитации. Ну, так вот. Долгий ретрит настоящий. Ну, Да. Ань, какие моменты в яхтинге вот для тебя, для вас были самыми такими запоминающимися? В хорошем смысле. В хорошем смысле? Да. В хорошем смысле однозначно это возможность посетить несколько абсолютно отличных друг от друга мест. Ну, это, наверное, все-таки больше специфика европейских стран, потому что действительно возможно за относительно короткий промежуток времени посетить в том числе и несколько городов, так и стран. Мгм. Мы были в путешествии на регате в Италии. Это, наверное, то место, которое просто запало мне в сердце очень-очень глубоко. И не Италия, а обычная, вот как Капри и все морские города. Мы были на вулканах. Сицилия. Да, это Сицилия, Стромболи. Мгм. Нет, именно Стромболи. Мне кажется, что это место, которое однозначно нужно посетить всем. Я даже не могу описать, какие эмоции появляются, когда ты видишь силу природы. То есть это море, горы, и Стромболи еще и немного активен. И мы попали... Достаточно активен. Да. Достаточно часто активен. Да. И мы попали на период его таких небольших извержений. Это потрясающая сила природы. Мгм. Мне кажется, в регатах меня восхищает именно это, что ты можешь просто насытиться этими великолепными пейзажами, потому что с моря ты видишь те места, где ты, может быть, даже уже когда-то был, абсолютно по-другому. Мгм. Абсолютно по-другому. Я даже не знаю, с чем описать. Может быть, Аром сможет помочь. мы там еще кита видели. Да, Где? в Италии. В Италии? Да. Кита? Болото, Вот да. это да. Такой Местные побольше удивлялись. катамаран, да, говорит, мы никогда не видели там. Мы видели, мы вот прям между двух катамаранов мы зажали, фото, видео делали, Вот это да. за ним гонялись. Ну, интересно. Какой подарок был для вас в этом Мгм. путешествии? Мы тоже Да. осенью были на Липарских островах. Такого нам не посчастливилось встретить. Роман, какое у вас любимое место? Куда бы хотелось еще вернуться? На яхте, на катамаране? Да нет, все места нравятся. Ну вот в
в Турции много раз был, то есть она такая какая-то родная уже, потому что уже в одни и те же места возвращаешься, тебя уже узнают, там уже там, ты заранее там смс-ку пишешь, ты там приезжай, там, не знаю, в Италии понравилось, Франция, она это отдельная получается. На самом История про деле, нее, да. про Францию я бы хотела прям задать вопросы, потому что это такое одно из последних ваших путешествий крайних, на которые мы всей командой тоже наблюдали и с нетерпением ждали ваших новостей, потому что это было свадебное путешествие. Как вообще родилась такая идея? Да, и насколько я помню, невеста была в одном городе, жених выходил из Марины в другом городе, или как там Мы так происходили? планировали сделать. Но у нас немного не Да, получилось. планы чуть поменялись, да. Расскажите, как было задумано и как все прошло? Вначале у нас была запланирована регата. Чуть позже запланировали свадьбу и поняли, а давай мы сделаем ее во Франции, раз уже, в принципе, это. Регата запланирована? Да, у нас, а там не регата, там мы просто, я арендовал 2 катамарана и позвал друзей. Мгм. Вот, и автоматически всем написал, что все, кто идут на регату, все автоматически попадают на свадьбу. Потому что у нас свадьба была в Москве, но и мы подумали, давай еще и во Франции сделаем. Мгм. Вот, и дополнительно те, кто могли, те еще прилетели. Вот, ну и все, и вот и... А лодки в разных местах. Одна в Марселе, а другая в Такой Тулоне. инфоповод собрать всех еще раз Да, вместе. и все знали, что у нас вот там на 3-й день свадьба будет в Сан-Тропе, там наверху в Гассене, да? Да. В Гассене. И все, и вот у нас такой был прекрасный маршрут. И при том, что мы еще обсуждали, какой день сделать. Да, я говорю, давай 30 сентября, в последний день сентября, потому что у нас в Москве было 27-го, у нас свадьба прошла, мы в этот же день, так скажем, подъехал такси, прям вот у нас роспись, гости, ресторан, в 7 вечера такси, в 6, да, а не в 4, у нас в 7 уже вылет был, в этот же день. Да, в 7 уже вылет был, и все. И вот в итоге на 30-й сделали, чтобы уж сентябрем все завершить, на октябрь не откладывать. И как же это правильно было решение, потому что с 1 числа там начиналось резко раздувать, и мы утром просыпаемся с отеля, спускаемся на завтрак, вот второй капитан сидит рядом, смотрим погоду, я пишу вам в чартерную, мне с чартерной пишут, что действительно так, вроде бы такого уже по плану не было. Что надо быстрее возвращаться. В итоге мы попадаем в 35 узлов, а следующий день 50 узлов ветер. Вот, и понятно, что мы до Ниццы не дошли, как по планам было, чтобы потом обратно вернуться. А тут же разворачиваемся и идем. И вот, так скажем, после свадьбы на следующий день у нас сразу такой жесткий шторм. Жесткое путешествие. Потому что до Сан-Тропе мы шли в спокойном режиме 3 дня, а обратно надо за 1 день вернуться в Марсель. Гости были в Тулоне, да. И вот мы 11 часов под 35 узлов, вот так вот подпрыгивая, вся команда. Ну, Роман, я понимаю, что вы в этот момент получали определенное удовольствие от этой стихии, шторма. 100% удовольствие получал Роман. Такого удовольствия не получал больше никто. Это точно. Аня, как вы прошли этот поход? Тяжело. Тяжело? Тяжело. Возвращаться в каюту было невозможно вообще. Было плохо всем. Было тяжело всем. При том, что Рома постоянно был за штурвалом. А путь был совсем не близкий. То есть мы 11 часов шли навстречу ветру, поэтому наша скорость была просто минимальна. 5 узлов было, если, то это очень хорошая скорость наша была. В лучшие моменты. Да, в лучшие моменты, да, потому что раздувало, правда, очень сильно, и в какие-то моменты было совсем страшно, потому что катамаран уже просто... скакал по волнам очень резво, так что до этого мы никогда в такой ситуации не были, и мне, честно скажу, было страшно. Был такой момент, когда Рома попросил постоять за штурвалом, потому что ему нужно было сменить одежду, так как его вся просто промокла насквозь.
И вот когда он уже завязывал бахилы на ногах, чтобы не протекала туда вода, я стою за штурвалом и думаю, боже мой, мы дойдем или не дойдем, потому что я вижу просто цифры ветра, и я понимаю, что если вот сейчас еще какой-нибудь порыв будет, то есть большая вероятность, что мы просто можем не дойти, а ветер только усиливается, и нам еще идти, слава богу, половину пути. Но смотря в глаза Ромы, я поняла, что как бы все будет хорошо. Нормально же отдыхаем, да? Да. Ну там еще был момент про паруса. Да. Когда стало совсем страшно. Роман. Раздул Вам паруса. слово. Ну, паруса сложены, леди-бэк. А вот крыша, и не видно, там вот Гик что-то болтается, ну, как бы на катамаране там стоим, и что-то... Аня за штурвалом, я как раз подошел только, и мысль такая возникла. Надо посмотреть, что у нас там с парусами. У меня просто был уже опыт, когда раздувал, и только мы на лодке были, мы как матрешку вот так болтались. Это в Турции было. И я что-то выглядываю, а паруса раздуло. То есть ветер задувает, раздуло. Я понимаю, это же катамаран. Сейчас какой-нибудь резкий порыв и... Парусность такая сильная, да. Да, и я так вниз спускаюсь, ребят там, кто лежит там, встаньте, одевая этот спасательный жилет, меня обвязывают веревкой, потому что я прыгаю, а мне надо наверх туда лезть, чтобы его стащить. Обратно, а он же запарусился там, говорю, по ветру приведись, чтобы это, и вот руками так скидываю, одной рукой держусь за мачту, чтобы скинуть. Мне ребята, давайте веревку бросать, чтобы я вокруг... Я вот туда затолкать туда, это надо в полный рост встать, а встать ты слетишь оттуда сразу. Это я вот там рукой как-то запихивал, веревкой тут же обвязывал Гик, потом что-то там, что-то еще какие-то манипуляции делал, в итоге это завязал там эту каретку, вот это тоже завязал, чтобы она это не развязалась. Что-то, ребят, говорю, дайте мне уже, сделайте узел такой-то, закиньте мне веревку. Все, уже забыли, все. Я говорю, ладно. Я зубами рукой быстро вязал, мне надо было петлю сделать, чтобы просунуть и вот так зацепить. Ну, было интересно. Это тоже наверху меня там. Ну, меня привязали это по пояс, чтобы если что, я выпал, чтобы мне это можно было. Было опасно. Только что свадьба прошла, и сразу муж на мачту, что там привязывает, говорит, держи по ветру, все нормально будет. Думаю, хорошо. Какие мысли были в этот момент в голове, что вот только начало? Я просто стояла за штурвалом и кричала, свяжите ему веревку нормально, потому что они не могут дать нормальную веревку. Все веревки короткие. И вот действительно, как важно обучиться всем узлам. Это прям... Чтобы вся команда была готова. Ну, мы обучаемся, вот, то есть, вот, когда все только на лодку сели в первый день, так, давайте вот технику безопасности, что нужно, что нельзя, что произойдет, если так, и вот узлы там. Есть, так скажем, дежурные 2 веревки, которые они там все связывают, получили, да, все запоминают, повторили, получилось. А когда вот эта стрессовая ситуация, да. Все, вот веревки есть, руки есть, а дальше что не делать помним. С ними непонятно. Да, вот такое. Ну, знаете, очень мало людей, которые могут похвастаться такой свадебной историей. Это действительно уникально, и многие говорят после яхтенного путешествия, что это то, что я буду вспоминать в старости, то, что я буду рассказывать своим внукам. Мне кажется, что вам точно есть что рассказать и вспомнить, и у вас уже такой большой багаж этих историй, по которым можно и книгу писать, в принципе. На свадьбе все парни были в тельняшках. У нас дресс-код такой был. И а девушки? Ну, в платьях такого легкого морского цвета, да? Ну, что такое вот легкое. Девушек лучше не ограничивать. Да. Есть фантазии, поэтому мы ограничились только мужской половиной. Тельняшек было достаточно. Но это правда было классно. Знаете, на самом деле, помимо того, что действительно интересная, необычная история, потому что если бы все было гладко, мы бы об этом сегодня не говорили. Кроме того, на самом деле, мне кажется, что это очень красивая метафора в целом жизни, и тем более семейной, когда вы только объединились, и у вас потрясающие красивые планы про Ниццу, про Лазурное побережье, и все кажется таким романтичным и прекрасным, но что-то происходит, что путает все карты, что меняет вашу историю, но в этот момент, когда вы можете друг на друга положиться, когда вы можете доверить своему партнеру штурвал, а в этот момент лезть на мачту,
понимать, что рядом с вами есть друзья, которые вас в этот момент поддерживают, и неважно, помнят они, не помнят, как вязать эти узлы, они делают все возможное, что есть сейчас в их руках. Это невероятно красивая метафора, и, наверное, это будет самым правильным завершением нашего интервью сегодняшнего. Я искренне желаю, чтобы у вас по жизни все эти истории сложные, они были только на лодке и благополучно завершались, и вы в этих историях могли друг другу 100% доверять, чувствовать рядом надежного партнера, и чтобы ваши друзья также открыто шли с вами в эти приключения и открывали мир вместе с вами. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо вам большое за это очень интересное интервью.